Toyota Spacio 121 кузов. Установка защиты доработанная. Переднее крепление на кронштейны отдельное. Петлю ставим дополнительно, в комплекте ее нет. И заднее крепление вот в эту пару отверстий. Закладные в комплекте идут Г-образные, их надо выпрямлять. Защита установлена. Здесь по ширине все закрывает до пыльника. Полностью коробку перекрывает. Справа точно так же.